Старину спою, да старо давно ее. Честной вдовы да унинилы, а у ей было тя до Вавило. А поехал Вавилушко на Ниву, он ведь Нивушку свою орати. И шо белою пшеницей засевати, а родную маменьку свою хоть кормити. А по той по Ниве по дороге шли Кузьма с Демьяном с Коморохи. Уж ты здравствуешь, честной Вавило, соберешь ты урожай великой. Ой, вам спасибо, люди непростые, непростые люди, да с Коморохи. А вы куды идете, да по дороге? Мы идем на инешное царство переигрывать царя собаку, еще сына его да перегуду, еще зятя его да пересвета, еще дочь его да перекрасу. Он пристрашно в свой гудок играет, рот людской в печальный гроб сбивает. Мы идем в то царство петь живую пети, род людской отманивать от смерти. А не идешь ли, Вавило, с нами сковорошить? А говорит Вавило с коморохом, я ведь песни петь и не умею, я в гудок играть да не горазден. А говорят Вавилы с коморохи, а заиграй, Вавило, да вот гудочек, а позвоньте, а то его переладить. Мы Кузьма с Демьяном припособим. А заиграл Вавило в гудочек, а позвоньте, а то его переладить. А в руках его то были вожжи, а и стали шелковые струны. А в руках то было по нюгальцю, а и стало туда по гудальцю. Тут Вавило с коморохом поклонился, я своей судьбины покоряюсь, с коморохом быть и обещаюсь. Уж мы вьем, вьем бороду, у Вавилы да на поле заливаем бороду. Ходят матери, простите, стала их вдова за стол садить и
несе на блюды курицу варену, а со блюды курица взлетела, на печной столб села, да запела. Ко-ко-ко, уж и сею я муку, ко-ко-ко, на полатях, на боку, ко-ко-ко, растворяю на дрожжах, ко-ко-ко, вынимаю на вожах, ко-ко-ко. А на полатях на боку да баба сеяла муку. Она насеяла немного, растворила ничего. Кисники, кисни, квашня, хозяйка в гости ушла. Три недели квашня кисла, да не выкисла. На четвертую неделю стала пениться, пена пениться, тесто тениться. А на пятую неделю стала хлеб катать. Она по полу катала, по подлавицу валяла. На пяти в углу пекла, да ногти, ногти обожгла. Ногти, ногти обожгла, да корова я не нашла. Вот нашла корова, куди хошь его девай, куди хошь его девай, да хоть свиньям отдавай. Свинья рыла, морала, три недели прохворала. На четвертую неделю тут сама свинья пропала. Объелась? Аи были хлебы тержаные, аи стали белые да пшеные. Тут вдова Нинила ужаснулась. О, сударевы, меня простите, на худом на угощение не взышите. Говоря Нинилы скоморохи, знай, вдовица, что твой сын отныне всей земли послужит скоморошьем тине. И Нинила сына обымаю, скоморохом быть благословляю. И спуска вавилу скоморошить. Ты талань моя, талань, ой, ты талань моя, талань, Анишо, талань, Анишо, да народу талань напи. Скоморохи да по дороге, а на стрету им торговец ее посвезет с кувшинами, с горшками. Говоря ему, Кузьма с Демьяном, с барышом тебе посудой торговати. А и тут торговец заругался, скоморохи вы поганы те собаки. А и тот дурак, кто любит ваши враги, вы куда идете да по дороге? А мы идем на инишное царство переигрывать царя собаку. А и тот торговец порато заругался, от того царя да у собаки, окол двору стоит тин залезной, а на кожной на залезной на тытинке по теловецецкой то там висит головки. А на трех залезных на тытинках теловецецки, кто нету там головок, то вашим, то и быть головкам. Говоря ему Кузьма с Демьяном, коль добра, то нам не смог ты сдумать, так и лихо, то бы нам не лаял. Заиграл Вавило, да вогодотека, возвонтя, то его переладец.
Налетели коробки с рябами, да налетели утки с косатями. На посуду стали, тут не садится, натял их торговец палкой бить и битой птицы. Накидал возотик и на торг поехал в городотик. Приезжал торговец в городотик, становился он тут свой рядотик. Открывает он ведь свой возотик, и над птицей его сотворилось. Оживали куропти с рябами, да оживали утки с косатями. Над базаром стали, тут они кружатся, а базарной лед стоит девицей. Заглянул торговец во возотик, у его одни там терепочки. И торговец тяжко сокрушился, с комороки эти непростые, непростые люди, те святые, тяжко я пред има провинился, я ведь им еще не помолился. Первое, брат, пришел, да дал мне на быка, да дал мне на козла, да дал мне наделил, да дал мне подарил, да стал у меня сей бык, сей козел, сей маленький бычок, да морошенецок, свой кормленецок. А другой, брат, пришел, да третий, брат, пришел, четвертый, брат, пришел, да пятый, брат, пришел, да дал мне на быка, да дал. Козла да дал мне, наделил да дал мне, подарил да стал у меня пять быков, пять козлов, четыре быка, четыре козла, три быка, три козла, два быка, два козла, сей бык, сей козел, сей маленький бычок, да морошенечок, свой кормленечок. Шестое, брат, пришел, седьмое, брат, пришел, восьмое, брат, пришел, девятый, брат, пришел, десятый, брат, пришел, да дал. Вот идут скоморохи да по дороге на реке девица холст полошу. А говоря ей тут Кузьма с Демьяном, на бело тебе холст идти полоскати. А отвечает доброта девица, вам спасибо, люди скоморохи, да вы куды идете, да по дороге? А мы идем на инешное царство переигрывать царя собаку. Мы идем в то царство петь живую петь, род людской отмаливать от смерти. Тут девица стала поклонилась, вам желаю песнь живую сотворить, и песней той всю землю обновить. А заиграл Вавило, да вогодосик, да возвонця той во переладец. А у той у доброй у девицы портна были деревенские да холшовы, а и стали то атласны да шелковы. Скоморох идет по улице, да весело идет по широкой, да под окошечком колодице, да ночевать у девки просится, да пусти Дуня скомороха ночевать, да еще дома веселого поплясать. Пустишь ли? Пошу. А вот разумное дитятко, да вот разумна дочь отецька, пустила скомороха ночевать, да еще дома веселого поплясать. И проходит час, проходит время, а и Кузьма с Демьяном да Вавилой добрались безрадостное царство. А их учуял грозный царь собака, в свою страшную дуду он стал играть. И вот страшно боего игранья, и где были нивы да дороги, протянулись
та болота, і ще хоча їх водою утопіть її. І пошлі бики тут те стадами, да стадами, да і табунами. І ще стали вони воду та упівати, і ще стала тут вода да убивати. Заіграл вавіла Богодотик, да позвонця той во переладись. Накатилась туця огнєвая, з молоньями туця, да з грозами. І горить, горить безрадосное царство, і згоріло все від краю ти до краю. Виноградіє та красно-зеленоє, зазвонили, як за утренні рождественской, да виноградіє та красно-зеленоє, пробожається, да тут вавило молодець, да виноградіє та красно-зеленоє, да по Божій церкві он собирає. Смотрят, да с других, то глядят, да виноградиё, да красно-зеленоё, это те же, это те же, это те же, молодец, да виноградиё, да красно-зеленоё, да ведь это вавило, да не нилось, да виноградиё, да красно-зеленоё. Зорі заіграли, живоносные дожди на землю пали, і несіяни хліба заколосились, города і села взвеселились, і Кузьму з Дем'яном люди похваляют, а Вавилу славят, величают, той землею править снаряжают. Это диво, братцы, не диво ли?